Молчановские животноводы собрались вместе, чтобы изучить ветеринарные требования при производстве и реализации молока. Практический семинар прошел на территории животноводческого комплекса села Майково. Он специализируется на содержании скота молочного направления. Обсуждали требования технического регламента, таможенного союза, правила отбора проб молока, нормы кормления и содержания коров, а также телят. В работе семинара приняли участие и начинающие животноводы. Такие встречи помогут им выстроить производственный процесс на своих, пусть и небольших еще фермах, так, чтобы не допускать теперь потерь и повышать количество надоев с высоким качеством.